Артем, слушай, я не знаю, что делать, блин. Ёбаный ты в рот, блин. Блокпост обстреляли, блин. Стою метров 200 от блокпоста, колонна стоит. Прямо на блокпосту рвутся снаряды, блин. Пиздец, блядь. Нет, я просто... Объезда сейчас нету, я просто думаю, может ветерочком прискочу, а? Там может быть потише. Вечером кто-то может отпустить, а? Решите этот вопрос. Это наш блокпост, который на Волновахе, блядь. Пиздец, сука. Вообще охуеть, блин, а? Давай, ага. Что случилось, пацаны, на блокпосту там, а? А вы позвони, узнай, я сам с Волновахи поехал туда на них.